Значит, всем привет! Вот, сегодня мы будем готовить в казане грузинское блюдо под названием чихагыбили. Вот, сейчас на данный момент раскаляется казан, а для этого нам понадобятся следующие ингредиенты. Вот, масло сливочное, вот половинку я взял. Лук, 4 луковицы, вот таким образом нарезал. Вот. Помидоры, штук 5 вот помидор, вот так тоже небольшой, ну, таким средним куском нарезал. Одна курица, перец красный болгарский, один, вот. 2 головки чеснока, вот я уже нарезал, он готов. Нарезал тоже вот таким образом, ну так, не особо мелко, средний. Значит, из приправ паприка красная, хмель сунели и острый чили перец. Вот. Значит, казан раскалился, теперь будем бросать туда масло. Бросаем, значит, масло. Значит, вслед за ним бросаем курицу. Вот и обжариваем, короче, курицу мы где-то в течение 15 минут, пока она не покроется золотистой корочкой. А в дальнейшем я вам покажу, что надо делать. Так, значит, ребят, обжарили мы минут 10 уже. Вот, таким образом у нас выглядит мясо. Сейчас я сюда буду добавлять лук и чеснок. Некоторые добавляют сначала лук, обжаривают вместе с мясом, потом добавляют чеснок, отдельно обжаривают вместе с мясом. Я буду это делать все вместе. Значит, вот у нас лук. И вот чесночок. Ой, ребят, запах сразу такой, просто неописуемый. Обалденный такой запах сразу. Перемешка чеснок, лук, когда обжаривается. Просто бомбический. Так, я думаю, масло, как у нас с маслом дела. Да вроде нормально. Обжарит. Никуда не денется. Так, значит, ребят, опять же, в течение 10 минут это все дело обжариваем. Естественно,
перемешиваем. Ну, как 10 минут? Ну, кто как? Ну, посмотрите сами. Как увидите, что лук покрылся золотистой корочкой, то есть, ну, золотистый лук стал. То бишь, значит, этого достаточно. А пока я обжариваю и пока отключаюсь. Потом покажу, что буду делать дальше. Так, значит, ребят, вот мы пожарили лук. Где-то минут 5 мы его жарим уже. Вот смотрите, он достаточно такой уже прожаренный. Я сейчас вот кину туда, значит, теперь паприку. Перец красный болгарский. Тщательно перемешиваем. Смотрите, я лук опять же обжарил не до такой степени, чтобы он вообще полностью прожарился. Как бы я просто, знаю, что потом еще паприку, вернее, перец болгарский надо добавлять. И вот уже вместе с этим перцем болгарским я буду уже его до кондиции доводить, этот лук. То есть обжаривать его хорошенечко, прям до кондиции, до самой. Пока весь лук, вот видите, лук уже вообще практически ушел весь. Хотя сколько его было изначально, да, то есть он уже прожарился. Вот. Сейчас, значит, вместе с болгарским перцем я его еще минуточек так 7-5 пожарю. Вот. И дальше опять же включусь. Значит, продолжаем наш эксперимент такой, как видно. Вот до такой степени мы все обжарили. Смотрите, как хорошо прямо. Лук вообще практически. Не все в масло так вот. Ну как в масло, не в кашу, конечно. Но вот так хорошо все обжарилось. Теперь мы добавляем сюда помидоры. Сейчас помидор в воду дадут. Тоже в одну маску все превратится в однородную. Тщательно перемешиваем постоянно. Некоторые, значит, добавляют сюда еще. Я смотрел много рецептов, просто знаете как, я смотрю, да, рецепты, ну и для себя там, от всех беру понемножку, для себя это выбираю все, да. Вот, некоторые сюда еще добавляют, значит, томатную пасту. Но я в принципе не люблю томатную пасту, грубо говоря, я лучше побольше помидоров нормальных, хороших, покупных, вот, добавлю, слойских, покупных, неважно, вот, чем томатную пасту. Просто томатную пасту в принципе не люблю. Вот я даже помимо этого блюда, в остальных блюдах, там, грубо говоря, если у меня дома готовится, да, то никогда практически томатная паста не используется. В исключительных случаях, там, я уж не знаю, это исключительный случай, бывает 1 на миллион, там, грубо говоря. Вот. А так лучше побольше помидоров добавить, чем всякие вот томатные пасты, там, кетчупы, не кетчупы, вот такие вот вещи. Даже кетчупы, если честно, не люблю. Вот, все натуральное, все натурал продукт. Так, значит, в такой степени мы, значит, перемешиваем. Так, ребят, я сейчас думаю, минут 5 пройдет, не больше. Вот. И в дальнейшем покажу, что делать. Так, значит, у нас прошло около 5 минут. Смотрите, вот такая масса у нас получилась. Теперь мы сюда добавляем приправы. Значит, из приправ у нас... Опа, делаем вот так. Блин, к сожалению, погода, плохая. Вот видите, даже зонтик сделали, чтобы это... Дождик капает, зонт поставили, Что-то в этом году у нас не получается. Видимо, матушка природа немножко переспала свое время. Вот. Нет у нас жары.
Значит, добавляем хмель сунели. Ну, столечко я добавлю. Вот столечко. Ну, даже еще чуть-чуть добавлю. Даже еще столечко. Ничего от него страшного не будет. Это очень вкусная приправа. Добавляем, значит, острый чили-перец. Я покупаю чили-перец, ну, сюда рекомендуется, значит, целый острый чили-перец резать. Но я уже покупаю его в сушеном виде. Вот где-нибудь пластольчиками добавим. Так, и добавляем сюда еще паприку. Ну, тоже вот столечко. Значит, добавили. Сейчас это все поставим. Посолили, значит. Соль его столечко. Ну, потом, кто хочет, по вкусу может добавлять. Просто я лучше не досолить, чем пересолить. Поэтому я как бы это не сторонник слишком много соли ложить. Значит, все это дело перемешиваем. Ой, какой запах сразу. Вот все-таки правильно. Вот эти травы дают особый вкус и особый запах. Ой, боже. Удивительно. Запах. Значит, все это перемешали. Запах какой, да? Это пошел. Да. Так, значит, теперь добавляем водички. Ну так, немножечко, чтобы мясо скрыло. Так, вот так, примерно вот так вот. Перемешали хорошенечко. Перемешали это все. Значит, ребят, вот добавили водички, да, перемешали. Огонь у нас... Так, огонь надо поддать. Огонь нужен уже не такой уж слишком сильный. Такой средненький, чтобы кипело. Вот. Значит, подаем. И я думаю, вот в течение минут так 10-15 мы будем, как бы говорить, это, как бы сказать, это то ли варить. Ну, тушить мы не будем, тушить это мы в конце будем. Вот, минут 10-15. Но плюс еще ко всему к этому, ребят, следите за тем, что вот по мере убывания воды немножко добавляете. Вот, чтобы не вот в таком вот виде вот это оставалось. Даже ну, чуть меньше. Вот, по мере убывания добавлять, то есть следить за этим, а то может все там сгореть и перегореть. Вот, значит, пока у нас это все хорошенечко парится, варится, мы отключаемся, немножко отдохнем. Так, ребят, смотрите, вот до такой степени, значит, у нас все это проварилось, даже водичку не пришлось добавлять. Вот, видите, да? Вот, смотрите, какая масса. Какой кайф получился. Вот теперь мы делаем следующее. Значит, берем крышку, закрываем. Значит, вот это у нас прошло вот где-то минут 10 так прошло. Вот это у нас варится. Берем крышку, закрываем. Она, значит, еще минут 10 у нас томится. Огонь у нас, значит, вот. Ну, мы немножко поддали, тут потухло. В принципе, вот уже вот когда крышка закрываешь, можно огонь вообще не поддавать, чтобы чисто на углях. Она сейчас минут 10 потомится, и потом я вам покажу результат. Так, значит, ребят, смотрите, вот минут 10 у нас это все тут потомилось на медленном огне. Вот такая горячая крышка. Вот. Вот что у нас из этого получилось. Короче, это получается, можно ее так есть, это можно плюс еще гарнир к чему-либо. Вот у нас тут еще запекается картошка.
пока тут томилось, накидали туда картошки, то есть запечется вместе с картошкой. Можно с жареными картошками, можно хоть с макаронами, хоть с рисом, с чем угодно можно ее прямо как гарнир. Получается просто шикарный. Вот, значит, вот так у нас потомилось. Теперь мы берем вот укроп вот нарезанный, я ее с лучком нарезал, можно без лучка, конечно, и можно и петрушки сюда добавить. Все это дело, значит, мы вот сюда сыпем вот так. Зелень, короче, зелень же есть. Вот мне тут подсказывают, говорят, это все, это зелень. Вот, все это сюда сыпем. Вот. И все, не перемешивай ничего, ну можете перемешать. В общем, можно уже вот в таком виде брать его. Вот в таком. И накладывать на тарелку. И кушать. В общем, кушайте на здоровье. Хотите, ставьте лайки, хотите, нет. Опять же повторюсь, я это делаю не для того, чтобы лайки получать, а для того, чтобы просто делюсь, грубо говоря, поварскими, как они там говорится-то, секретами, навыками. Вот меня тут ребята подсказывают, да. В общем, вот получилось у нас чехахбили. Сейчас, подождите, я это попробую, все-таки. Попробую, что это за штука. Ребят, короче, безумно вкусно. Реально, на самом деле. Ну, как говорится, каждый хвалит свое болото. Но все равно безумно вкусно. В общем, всем приятного аппетита. Смотрите, кушайте, отдыхайте. В общем, всем пока, да.